felice di stare lassù. От лица молодоженов я хотел бы поблагодарить всех присутствующих здесь за проделанный вами путь. Сегодняшний день станет одним из самых важных и трогательных в жизни Иры и Вадима, так как день этот наполнен особым смыслом, любовью, нежностью, ну и, конечно, ожиданием. Первое, что мы хотим пожелать, чтобы ваш брак продлился как минимум те же 30 лет. Я хочу, чтобы вы были друг для друга, помимо того, что самыми близкими людьми, любимыми и любящими, чтобы вы были самыми лучшими друзьями. И я очень хочу, чтобы те люди, которых вы называете вашими друзьями, также относились к вам. Будьте счастливы, любите друг друга, и пусть наша большая семья становится только больше и больше. Ирочка и Вадим, очень хочется пожелать вам в этот прекрасный сказочный вечер, а он действительно сказочный в таком месте, в таком танку, чтобы вы были счастливы, чтобы вы любили друг друга, чтобы вы ценили друг друга, берегли друг друга. Хочу пожелать в первую очередь еще здоровья вам и нашему будущему малышу. И хочу сказать, что вы всегда можете положиться на нас, на нашу помощь. Я очень рада присоединиться к празднику, который затеяли два равноуважаемых семейства, возглавляемые Маринами. Что, в общем, наверное, не случайность. Это я в совпадения такие не верю. Ирина... Gordana is really happy to welcome Irina to the family, and then she's really happy about this event and all together, like everything that's happening tonight. Ребят, будьте счастливы, любите друг друга, уважайте друг друга, цените друг друга, помогайте друг другу. Обрастайте, если в хорошем понимании этого слова, друзьями. We got the pleasure of meeting Irina in Salem, Massachusetts, not too long ago. And on the very first day we met her, we knew it was obvious that this is somebody that Vadim was going to spend the rest of his life with. She gifted us these two beautiful Russian dolls that I got to keep in my home. And I get to glance at every day, and every time I glance at that, I am reminded of my friend Vadim and the woman who's made him so happy for all these years. Я желаю вам оставаться своими всегда, чтобы ваша рутина была прекрасна, чтобы вы по ней скучали и хотели к ней возвращаться, потому что вы пара. У вас один мир на двоих. Маленький прекрасный мир. Будьте счастливы.
for Vadim. He's the most kind, most loyal, and by far the best dressed friend that I have. It makes total sense that you won over such a wonderful woman like Irina. And I'll say, when we got those gifts, it became immediately clear that we liked Irina more than we liked Vadim. Вашей жизни было как можно меньше испытаний. Они, конечно, будут, но чтобы они были такие крышечные. Моя милая, любимая Иришечка, я люблю тебя и обещаю вечно тебя любить. Любимый мой, несложно выразить словами, насколько я счастлива, что ты есть в моей жизни. Ты самый удивительный, самый добрый, самый нежный и вообще просто невероятный человек. И я хочу сказать, что я буду любить тебя вечно, до конца своих дней. Я выбрал тебя жены, и я буду с тобой в радости, печали, болезни и старости. Ты моя судьба, мое счастье, моя жизнь.